Если дети начинают кашлять, хорошая мама всегда готова помочь народными средствами. В этом видео я расскажу вам про старый рецепт, которым нас лечили наши мамы, и опишу, в чем же заключается польза и эффективность от медово-масляной смеси. Благодаря легко усвояемым и жирорастворимым витаминам С, А, Е и Д, сливочное масло может укрепить иммунитет организма, а лецитин и жирные кислоты защитят от массы разных болезней. Глотая сливочное масло, пораженные слизистые оболочки и ткани горла покрываются тоненькой пленкой, которая будет мощным антисептиком, уберет воспаление и смягчит кашель. Если использовать качественный продукт, целебный эффект будет просто замечательным. Мед же при простудах вообще один из самых популярных средств народной медицины. В его составе находится более 30 полезных макро- и микроэлементов, витамины группы В и полезные ферменты, и все это в легко усвояемом виде. Помните, что разные сорта меда имеют разный химический состав. Темный мед будет более насыщен полезными веществами и макроэлементами, а в светлом гораздо больше витаминов. Но благодаря уникальной природе меда при простуде он очень быстро снимает воспалительные процессы, является мощным антиоксидантом, стимулирует развитие иммунитета и оказывает сильнейший антибактериальный эффект. В народной медицине можно встретить массу рецептов от кашля на основе двух этих компонентов, например, молоко с медом и маслом, но в этом видео я хочу вам рассказать про рецепт медового масла. Берем 250 граммов подтаявшего сливочного масла, взбиваем его со 100 граммами меда до получения густоватого желтого крема, замораживаем массу и употребляем для профилактики в лечении кашля и при простудах. Такая смесь шикарно сочетается с блинчиками, десертными хлебцами и может применяться в качестве крема для тортов.